Fais-toi jolie, oublie ce soir qui n'est pas là. Viens, on va sortir en amoureux comme autrefois. Donne-moi un peu de ton chagrin à partager. Et rien n'a changé ma vie, je n'ai pas oublié. Слушайте, поднимите руку, кто после того, как он слушал Досена, начинал ему подпевать, и кто из людей, которые изучают французский, не поет душой, когда изучает этот язык, и кто поэтому не старательно произносит французские звуки, когда он изучает этот язык, когда он его проговаривает. Приветствую вас на канале Реальный Французский, дорогие друзья. Да, я поднимаю этот красный флаг левой рукой в этой картонной коробке, для того, чтобы вы поняли. Сегодня мы будем в очередной раз заниматься французским языком с позиции французских упражнений. Мы будем работать лексику, грамматику в нашем курсе, обещанном и продолжающемся курсе уроков Поповой и Казаковой, как кажется, но на самом деле уроков французского языка, настоящего, реального французского языка. И эти упражнения мы будем обучать не только во благо, в пользу нам, но и еще и в нашу речь. Не просто пользу понимания, не просто знание структуры, но наши речевые возможности. Поехали! В программе сегодняшнего урока нас ждет упражненница. Вот, наконец-то мы дошли до того упражнения, которое просто вызывает головокружение, знаете. Когда многие задаются вопросом, а как правильно заниматься упражнениями, лучше всего не смотреть на этот огромный объем упражнений. И как говорят древние стойки, философы греческие, надо посмотреть только на первую ступеньку. Не надо сразу обозревать вот всю Эйфелеву башню, уж тем более увеличивать количество шагов, которые вы в ней будете делать, поднимаясь все снова и снова до 6 раз. Не надо пытаться, как Чак Норрис, 2 раза считать до бесконечности. Помните одну базовую вещь. Смотрите на первую фразу и повторяйте ее вслух, потому что она нам ценна. Или, как говорил Брюс Ли, кто-то процитировал мне, есть люди, которые комментируют на моем канале замечательные вещи, я не боюсь человека, который запоминает все советы и применяет их, потому что невозможно, я боюсь человека, который делает один совет, и который исполняет совет один, запомненный как положено. Один совет у меня, дорогие друзья, будьте постоянными, если ваш язык будет регулярным, тогда наша работа будет иметь смысл. Итак, страница 200, круглое число, ключики, а мы работаем сегодня над ними, я озвучу, принцип нашей работы вы знаете, это трикратное поцелуйское русское повторение. Номер 1. Пишите грамматику, как оно положено, ручкой. Ну, у кого левый, кто амбидектор 2 руками пишет. Дальше вы работаете с проверкой. Вы смотрите на корриже эти исправления. Проверено, верифицировано, all right reserved, как говорят эти ненавистные англосаксы. И после этого приступайте к фонетике. Вы слушаете, как я читаю. Я буду приводить прямо отсюда, из учебника, что называется, недалеко отрываясь от подлинника. Вы проверяете то, как бы вы это сделали. И потом, отрепетировав, согласовав это со звуком, в первую очередь, ну, в третью очередь, получается, у нас, да, но в первую очередь, все-таки не приоритет, потому что звуки это не просто так, это самое важное, да, как мы это делаем медленно, вы уже, можно считать, забросили сети для вылавливания французских слов из учебника в вашу речь. Не будем забывать о самом главном, форма для нас здесь первична. Форма, то есть зачем мы будем переводить этот учебник? Не для того, чтобы научиться чему-то в первую очередь на уровне структуры, грамматики, лексики, а для того, чтобы применить это в речи. Вот основная задача. Друзья, приветствую вас на уроках реального французского, приветствую вас на странице 200 этого учебника, приветствую вас в желании применять фразы, которые мы сегодня будем переводить. Отсюда эти фразы не будут строго канцелярски выдержанными в соответствии с корриже, которые я выложу сюда. Слушайте, ужасно корриже сказал. Знаете, вот это слова, которые появляются в родной русской речи, Бунин бы отхлестал меня полонитом, знаете, они должны быть, конечно, но это не есть хорошо, понимаете, да? Нужно корриже вот избавляться по возможности. Вот есть такие слова, которые вошли в историю, в канон русского языка. Да, понятно, сезон там и так далее, но это связано скорее с событиями взаимодействия, теснейшего взаимодействия культур. Таких, например, очень уж телесно близких, что называется, как в панораме Бородино, события 1812 года, когда слово «сезон» прилетело в русскую речь вместо слова «время года». А в остальных ситуациях корриже может быть не совсем хорошо. Поехали, не буду отвлекать вас, а то я смотрю, сейчас уже будут бесчинствующие ропотные комментарии. 11-е упражнение. Поехали, ключики. Первая фраза у нас только что состоялась интересная беседа с мэром города. Nous venons d'avoir un entretien intéressant avec le maire de la ville. Nous venons d'avoir un entretien intéressant avec le maire de la ville. Артикулирую специально в гипертрофированном режиме. Это такая гипербола для вас, чтобы вы посмотрели и подумали, да, надо артикулировать, да, надо проговаривать. Быстро это делаю. Да, ну, вы можете смотреть, заслушивать меня в замедленном темпе. И учитывая, что я как бы наработал уже фонетику, да, чтобы не тратить ваше время на 5-10 часов такого марафонного упражнения, умрем все с тоски и от ностальгии по Поповой и Казаковой, разумеется, мы просто направляемся с вами вместе в этом локомотивном движении. На фонетику смотрим в первую очередь. Что здесь происходит? Вот уж вопрос, действительно. А вы ли сознательны? Donc, qu'est-ce qui se passe ici? Или qu'est-ce qui se passe ici?
Третье. Журналист спрашивает у учеников, как проходит их учебный год. Le journaliste demande aux élèves comment passe leur année scolaire. Где продаются школьные учебники? Они не выдаются, разве эти школьные учебники? Что за вообще буржуазия? Тут в четвертой фразе продаются. Où vend-on des livres scolaires? Учебники по-французски будут просто книжки. Des livres, des bouquins. Если хотите, вариации возможны. И лексически, и грамматически. Главное, правильно это делаете. Попроси их подождать меня. Demande-leur de m'attendre. Друзья, будьте внимательны, глагол demander, просить, требовать, подразумевает наличие некоторого предлога. Demande-leur, je demande à quelqu'un, demande-leur de m'attendre. О чем ты его просишь? Шестая фраза. De quoi lui demandes-tu? Вообще, demander какой зловредный глагол, откровенно говоря, потому что мы уже привыкли чуть-чуть, да, что просить кого, что будет quelqu'un, и поэтому сюда le, la, les, но нет, demander à quelqu'un, и поэтому demande lui, il est donc de quoi lui demandes-tu? Седьмое. Об этом надо спросить у преподавателя, а у кого же еще? Donc il faut le demander au professeur, потому что есть такое явление, и вы наверняка это знаете, если делаете вместе со мной это упражнение, называется это управление глаголов. Мы берем глагол demander и смотрим, а как же он управляется, то есть как он взаимодействует с существительным, который там рядом окажется, с глаголом, там, с инфинитивом, который будет с ним взаимодействовать, каким-нибудь другим инфинитивом рядышком. Alors, il faut le demander au professeur означает, что изначально в том, что находилось до момента, когда начал правильно строить эту фразу, был глагол в моей голове. Глагол, звучащий так. Спросить кого-либо о чем-либо, demander à quelqu'un quelque chose. Demander quelque chose à quelqu'un. Фраза номер 8. Мы все просим тебя спеть нам что-нибудь. Светик, не стыдись. Поешь ты лучше райской птички. Каркнул во все вороне. Alors, nous te demandons de nous chanter quelque chose. А потом encore quelque chose, и потому. Donc, если C, 9 фраза, где ученики старших классов занимаются по субботам днем. Чем они занимаются, не уточняется, но есть такие лицеи. Il y a des lycées, некоторые лицейчики такие, il y a des lycées où les élèves des grandes classes travaillent le samedi, étudient le samedi. Кто любит какие глаголы? Те, в общем-то, и ставьте. Можно сказать даже faire ses études, в смысле font leurs études. Да, глагол faire ses études возможно здесь употреблять. Какие хотите, такие ставьте. Главное, чтобы это полюбилось и душе, и сердцу. А иначе и с глаз долой, и сердце вон. 10. Этим летом группа старшеклассников должна поехать во Францию. О, неужели это было? Alors, cet été, un groupe d'élèves des grandes classes doit partir en France. Cet été, un groupe des élèves. D'élèves. Un groupe – это такое собирательное понятие, а дальше ученики – это множественное число существительное, которое будет у нас иметь артикль нормальный, не определенный артикль множественного числа des élèves, сокращаться или опускаться, как очень презрительно говорит Попова и Казаков в своем грамматическом курсе, на de. Вместо этого des будет появляться de. Cet été, un groupe d'élèves des grandes classes doit partir en France. Мой старший сын учится в коллеже. В коллеже. Не в колледже, по-французски будет коллеж. У них же это другая система, вы знаете. Вычурная система французского образования. Черт ногу с вами, посмотрите в этом учебнике. Попова во всем благолепии рассказывает. Cet été, bon, mon fils aîné étudie au collège. Да? Когда ты заканчиваешь среднюю школу? Через год. Кто это интересуется? Quand finis-tu l'école secondaire? Dans un an. Что вы преподаете? Qu'est-ce que vous enseignez? Qu'est-ce que vous enseignez? А кто из вас говорит enseigner? Enseigner? Enseigner. Не. Да? Понятно, да? Не. Вот это, да? И рюмка такая. Не. Говорите это. Enseigner. Voilà. Alors, qu'est-ce que vous enseignez? Что вы преподаете? Qu'est-ce que vous enseignez? Кому еще не надоело, когда я произношу эту фразу? Qu'est-ce que vous enseignez? Это для того, чтобы на подкорку оно туда зашло и осталось. Потому что говорим мы где? Где-то там. Понятно. Где вы преподаете? У. Vous enseignez ou enseignez-vous? Что вы преподаете? Qu'est-ce que vous enseignez? Не надоело? Я буду мучить вас этой фразой. Где вы преподаете теперь действительно? Où enseignez-vous? Où enseignez-vous? Просто многие не любят глагол enseigner, вот в моя хитрость. Поэтому я занялся этим глаголом с вами. Очень не любят глагол enseigner, там столько букв. Но зато, если вы, знаете, проникнетесь этим глаголом enseigner, то он точно из вас не выйдет. Там GN, все французское. Такой, знаете, настоящий самородок французских букв. Запомните, освойте его, интериоризируйте его. Он преподает историю в одном из лицеев Парижа. Честь ему и хвала. Il enseigne l'histoire
Dans un des lycées de Paris. Он преподает географию ученикам 5 класса. Вот этому еще большая честь и еще пуще хвала. Il enseigne la géographie aux élèves de la classe de 5e. Смотрите, что делают с нашими мозгами по поводу Казакова. De la classe de 5e, это такой перевод прямо из этого учебника. Если лексические вставки делать, то это будет примерно так, хотя можно спокойно совершенно. И без единой мысли о сомнении, что это будет неправильно сказать, il enseigne la géographie aux élèves de la 5e classe. И все это будет идеально, идеально. 17. Мой муж преподает математику в старших классах. Тут вообще семейное древо и школа, видимо, такая у нас зарисовка будет этого упражнения, огромного, но очень полезного исторически семейного упражнения. Mon mari enseigne, тоже не путаешь, скажешь, Mon mari enseigne les mathématiques dans les grandes classes. Девочка сказала в короткой заползать ему на стол, говорит, Monsieur, voulez-vous faire passer l'examen d'une manière un peu plus légère? Вот они, эти суровые будни этих пыток обучения с шутниками старших классов. Кстати, никто не задумался, почему математика множество числа у французов. Они очень точные люди. У них это не только на уровне логики, но и на уровне языка, как воплощение культуры. И поэтому они говорят так. Математика – это алгебра, это геометрия. И это уже точно как минимум две вещи. Да? Начало анализа, там тоже продолжение анализа, умножение анализа, всякого функционального анализа, тоже на схеме, которую Декарт разрисовывал еще на 7 классе, вы знаете. В контексте, конечно, мы понимаем, что это у нас математики, а не математика. У нас К, ну ладно. Donc, моя сестра преподает музыку в лицее. Да, я же говорю, семейное древо, геральдические студии. Alors, ma sœur enseigne la musique au lycée. Да, и 19-е, надо иметь хорошую успеваемость, чтобы поступить в лицей. Вот, а теперь коммунистические требования. Кто еще не успел понять? Alors, il faut avoir de bons résultats scolaires pour entrer au lycée. Il faut avoir de bons résultats scolaires pour entrer au lycée. Так, понятно. Обычно он приходит в институт минут за 10 до начала занятий. Такой ровный человек. Alors, d'habitude, il vient à l'institut 10 minutes des articles épistologres. Alors, d'abord, il vient à l'institut, d'habitude, il vient à l'institut 10 minutes avant les cours. 21. Я хотел бы взять интервью у режиссера до начала спектакля. Je voudrais prendre l'interview au réalisateur avant le spectacle. Ну, все нормальные журналюги, они же берут это прямо во время спектакля. Говорят, иди сюда, подожди, не мешай, не смотри на эту сцену, бог с ними актерами, иди сюда интервью давай, ты же рекламу хочешь, а я тебе ее делаю. Я кто? Я СМИ, поэтому иди сюда. А здесь, я до этого, видите, какая благородная все-таки, у нас есть каста плеяда журналистов, которые доберут. Так, закрой все окна перед тем, как уйти. Давай подышим углекислым газом. Alors, ferme toutes les fenêtres avant de partir. Прежде всего, 23 я должен послать телеграмму родителям, чтобы предупредить их о моем приезде. Avant tout, je dois envoyer le télégramme aux parents pour les prévenir de mon départ. Oh, de mon arrivée, pardon. De mon arrivée, конечно же. Avant tout, je dois prévenir mes parents, ou je dois écrire le télégramme à mes parents. Кстати, сегодня телеграмм же есть, да? По-моему, с одной буквой М пишется. И уже не посылают никакие телеграммы. Вы знаете кто-нибудь еще из людей, которые сейчас смотрят мое видео, я имею в виду из людей, которым в возрасте учиться Поповой и Казаковой, как еще студентам, как она изначально написана, эта книжка-то, которые знают, что телеграммы, там такие точки были, ТЧК. Это не приложение, я имею в виду, это не приложение современное, через которое можно направлять такая некая соцсеть. Телеграм называется, телеграмма, да, звена М. По-французски «э» еще на конце, надеюсь, вы правильно пишете, следуя моим инструкциям, директивам по освоению этого упражнения и превращению его в нашу речь. Понятно, да? Я хотел «je m'appelle», 22-я. 3 сделала, 23-я. Где мы? Avant tout, да, я потерялся полностью. Alors, avant tout, je dois prévenir, je dois envoyer le télégramme. Что, кстати, по-французски, самая странная штука. Телеграмма не только, зараза, не нужно еще, но еще и род запоминать нужно, потому что он вообще не противоположен русскому слову телеграмма. У нас она у них это он. Alors, avant tout, je dois prévenir mes parents, je dois envoyer le télégramme à mes parents pour les prévenir de mon arrivée. Voilà. Они проводят каждое лето на юге Франции. Ярмарка тщеславия, сезон открыт. Et ils passent chaque été dans le midi de la France. 25. Жерар не любит Париж, конечно, он 3 бутылки водки пьет, он про Россию прописан. Знаете, где Жерар? Alors, Gérard n'aime pas Paris, il voudrait vivre dans le sud.
А dans le sud или dans le midi, если мы говорим про Францию, потому что le sud это просто sud, да, юг, а здесь у нас будет le midi, юг Франции. Les vacances 26 каникулы длятся 2 месяца, они начинаются с 1 июля и заканчиваются 31 августа. Что так мало-то? Не успевают отдохнуть, вот они бледные какие. Les vacances durent 2 mois, ils commencent le 1er juillet et finissent les vacances. Et elles finissent le 31 août. Какое слово «ут», а? Знаете, прям приятно слушать. «Ут». Можете говорить «у», если хотите. Но давайте унифицируемся. «Ут». «Т» зато проговорим. Очень полезно же, да, согласны, наконец, чтобы они звучали как должно. Сколько времени продолжается занятие? А вы что, все время о времени думаете? Слушайте, хватит эти искусственные мерки на себя. Нравится – делайте, не нравится – не делайте. В этом и смысл. Занимайтесь только тем, что вам нравится. Французский должен проседать. Это время должно растворяться. Потому что время – это когда скука. А сколько сейчас времени? Знаете, приходишь в оперу, и сидишь вот 3 часа. Это для людей, которые ее не любят. И потом спрашиваешь у соседа, сколько времени? Он говорит, 15 минут прошло с тех пор, как ты первый раз спросил об этом времени. Времени – искусственная штука. Да? И если мы по линейке не будем измерять наше пространство и деятельность, то тогда мы занимаемся делом, которым мы увлечены. Или наоборот. Все очень просто. Поэтому мои философские рассказы про время связаны с этой фразой. Alors, voilà, il faut commencer par le cours. Сколько времени продолжается? Combien de temps dure un cours? Занятие имеется в виду урок, да, не une occupation, да, дословный перевод, а un cours. Впрочем, если у вас возникают лексические или грамматические вопросы, пишите в комментариях, я вам на них отвечу. А какая сегодня погода? Сегодня плохая погода, идет дождь, холодно. Quel temps fait-il aujourd'hui? Il fait mauvais, il pleut, il fait froid. Друзья, давайте пожалуемся. Так, быстренько, конкурс заявок на жалобы. Например, про погоду. Вообще, я первый жалуюсь на погоду. Вы когда-нибудь видели, дорогие москвичи, особенно сейчас сограждан это касается, май, который в этот 2017 год озарил нас прекрасными лучами своего добросердечия и гостеприимства. Этот май, весерчак, этот май, чародей, помахал нам своим, опахал, в общем, такие, знаете, дождики на нас капались, весь со льдом 2 градуса, в общем, это был практически весь май, так что... В общем, у каждого, когда вспоминает про погоду, хочется присоединиться к этому совместному воплю и плачу в долине скорбей Поповой Казаковой. Quel temps fait-il aujourd'hui? Aujourd'hui, il fait mauvais, il pleut, il fait froid. И, соответственно, дальше поехали. Все, обрадовались. Сегодня очень хорошая погода. Небо голубое, тепло. Voilà. Я знаю, что рано или поздно должно быть это обязательно. Il fait très beau aujourd'hui. Il fait très beau, il fait très beau, il fait très beau. Aujourd'hui, le ciel est bleu, il fait chaud. Я рассчитываю закончить работу вовремя. Слушайте, опять про время. Какие-то помешанные, одержимые временем люди. Je compte, ладно, переводим как есть. Je compte finir le travail à temps. У нас нет времени ждать. Поезд отходит через несколько минут. Маяковский написал фразу. Nous n'avons pas le temps pour attendre. Le train va partir dans quelques minutes. У вас есть время осмотреть еще один музей, чтобы пожарище были. Почему осмотреть? Осмотреть музей и откушать там. Donc, кофею, наверное. Alors, est-ce que vous avez encore du temps? Non. Est-ce que vous avez encore le temps? Почему, кстати, не du temps, частичный артикль здесь? Потому что будет известно, а зачем и сколько, в каком объеме это определенное время нам нужно будет тратить на что. Знаем на что. На просмотр музея. Alors, avez-vous le temps pour regarder encore un musée? Encore un musée, ma chérie. Да, пойдем в дендрарий. Чем еще заняться? То, у тебя есть еще время подготовиться? Я же говорил, да, мы про время говорим. Про семейные связи, про хвастовство и про время. Коммунистические слоганы, друзья. А чего вы хотите? Зато полезная грамматическая структура в речи у вас появится. Alors, est-ce que vous avez encore le temps pour vous? Pour, не pur. Кто сказал pur? Я не говорил pur. Я, наоборот, пурист. Того, чтобы сказать pour. Пур, говорю, не пю, пу, ну да, лобилизовано, да, гублено, но никак не пю, я не был пю никогда, ни разу, так слышится, может быть, пур, говорю, обратите внимание, фонетика принципиально, вообще. Alors, особенно в тех моментах, в которых многие ошибаются. Donc, as-tu encore le temps pour te préparer à l'examen? Мне сейчас некогда с ним разговаривать, попроси его созвониться, позвонить мне днем. Знаете, если вам когда-нибудь кто-нибудь говорит, у меня нет времени, знаете, это знаменитейший, популярнейший аргумент времени, который в переводе с французского означает fuck you. То есть, я не хочу тебе делать ничего. Почему? Французы так говорят часто, потому что они понимают, что время – это искусственное понятие. Если тебе говорят «je n'ai pas le temps pour toi», у меня нет на тебя времени, ну, или на задание, которое ты там даешь, это, мой друг, означает только одно – я не нашел времени для дела, которое ты представляешь, или для того дела, которое мне необходимо. То есть, время – это искусственное понятие. Когда вам говорят про аргумент времени, помните, вам говорят про то, что это не нужно.
Не нужно, в смысле. Понятно, не нужно, не нужно. Ясно. Je n'ai pas le temps pour parler avec lui maintenant. Je n'ai pas le temps pour lui parler, pour parler avec lui, pour lui parler. Demande-lui de m'appeler pendant la journée. Demande-lui de m'appeler pendant la journée. Что вы обсуждаете во время ваших редакционных совещаний? Ну, это уже по делу вопрос, совершенно точно. Qu'est-ce que vous discutez lors de vos conférences de rédaction? Я думаю, прочитать эти книги во время летних каникул. Я думаю, или я собираюсь. А это одно и то же, кстати. Мы взяли, кстати, кальку вот эту у французов. Я думаю или я собираюсь. Потому что мы по-русски говорим «я собираюсь», «я хочу», «я намерен». А говорим «я думаю». А французы же изначально ввели эту идею говорить «я думаю» в значении намерения. Je pense lire, здесь не будет предлога между этими глаголами. Je pense lire ces livres lors des vacances d'été. Я нахожу, 37-я фраза, что начало рассказа неинтересное. Je trouve que le début du récit est peu intéressant. Вы знаете, мне нравится идея, что можно сказать по-французски неинтересное с помощью выражения peu. Добавляйте peu, ну, как отдельное слово, язык все-таки аналитический, из двух явлений состоит. Peu отдельно, intéressant отдельно. Peu intéressant, и складывается неинтересное по-французски. Мало интересное можно перевести, но будет точнее, если в данном контексте вы это увяжете со смыслом неинтересности. Peu intéressant. Особенно потому что peu, да, нужно отработать. Не пью. Donc, peu intéressant, что пью это вонять, а peu это мочь. Это глагол pouvoir в третьем лице единственного числа в данном случае. Понятно. Или я могу. Кто может? Donc, я нахожу, что начало рассказа неинтересное. Alors, je trouve que le début du récit et de la narration est peu intéressant. Alors, 38-й, повторите, пожалуйста, всю фразу с самого начала. Répétez, s'il vous plaît, toute la phrase dès le début. 39-й, я смогу дать вам ответ через 2 недели. Je peux vous donner la réponse dans 2 semaines. Если кто сейчас забунтовал и начал крутить вот эти вот шарфики, кричать, надо говорить une. Надо говорить une, да, не вопрос. Je peux vous donner une réponse dans 2 semaines. Но, знаете, это как-то отчуждающе, что ли, потому что я вам дам тот самый ответ, который вы ждете. Это определенный артикль, и эта фраза здесь будет звучать как-то, знаете, успокаивающе, фундаментализирующе. А если скажете une, какой-нибудь ответ вам дам, знаете, тогда это из рукава кость в лоб полетела, как в сказке. Он просит меня держать его в курсе обсуждений. Il me demande de le tenir au courant des discussions. У него вообще такие, знаете, прозвищки не из легких. В общем, в курсе обсуждений держать меня. Я думаю, 41-е, что мы можем обсудить ваше предложение на нашем редакционном совещании. Je pense que nous pouvons discuter votre proposition pendant notre conférence de rédaction. Je pense que nous pouvons discuter votre proposition pendant notre conférence de rédaction. Слушайте, как здорово здесь происходит вот эта антитеза. Знаете, не мы, а вы. Помните, как это в знаменитом фильме? Не наш, а ваш. На этот раз как раз ваш. Знаете, как здорово противопоставили. Знаете, такой кабинет большой стол стоит. Здесь сидит начальник с этим красным телефоном. И напротив его тот человек, который приходит. И он говорит... я думаю, что мы можем обсудить ваше предложение на нашем совещательном собрании. D'accord. Все так это известно, пахнет коммунистическим, но приятно. Ностальгия. Сейчас я занят, давай обсудим все за ужином, согласен? Maintenant, для больших ценителей этого слова, не maintenant, а maintenant. Особенно maintenant, кто говорит, как батька Махно, да. Maintenant, je suis occupé. Allons discuter tout pendant le dîner. Tu es d'accord? Понятно. Alors maintenant, je suis occupé, allons tout discuter pendant le dîner, d'accord? 43-й я хотел бы выучить английский, но у меня нет времени. Опять это время. Слушайте, хороший аргумент, да? Нет времени. Ну что, ты такой болван, что нет времени. Возьми, найди время, выдели себе это время. Все, отмети, возьми и сделай это. Je voudrais apprendre l'anglais, mais je n'ai pas le temps. Mon travail ne me laisse pas une minute de libre. Ну, так и скажи, что моя работа занимает у меня все время, хватит это, перекидывать все это на некий феномен странный, который ты себе выдумаешь. У всех 24 часа, и тут изучать английский. Нормально. Я не могу зайти к тебе на этой неделе, у меня нет времени. Non, je ne peux pas venir te voir cette semaine. Je n'ai pas le temps. Je n'ai pas le temps. 45-й, ты должен меня извинить. Я не могу тебя ждать, у меня нет времени. Tu dois m'excuser. Ты не просто меня извинишь, ты должен меня извинить. А если ты меня не извинишь, найду тебя в подворотне и заставлю меня извинить. Tu dois m'excuser. Je ne peux pas t'attendre. Je ne peux pas t'attendre. Je peux pas t'attendre. Tu dois m'excuser. Je ne peux pas t'attendre. Я не могу тебя ждать, у меня нет времени. Je n'ai pas le temps. Опять. Ну понятно, вы теперь знаете. Je n'ai pas le temps. Même en 100 ans. Je n'aurai pas le temps, pas le temps. Поезд отходит через час.
Мы можем не спешить. Не может быть. Le train va partir dans 1 heure. Nous pouvons ne pas nous dépêcher. А тот сакраментальный случай, когда ne и pas, как две отрицательные частицы, ставятся до глагола. Это глагол в инфинитивной форме, просто неопределенный стоит здесь. 47-я. Извините меня, я еще не готов. О, я не спешу. Pardonnez-moi, excusez-moi, je vous prie de m'excuser. Je ne suis pas encore prêt. Oh, je ne me dépêche pas. Репортеры спрашивают учеников, когда происходят выборы представителей от класса. Когда проводятся они? Le reporter. Кстати, очень интересно, обычно le er, да, er на конце. Это заимственное слово оставило у себя в фонетическом звучании, в транскрибированном варианте R. Le reporter demande aux élèves, да, à des élèves можно тоже как вариант, если хотите, чтобы эти ученики были самыми неопределенными. Donc, частичками вселенной. Le reporter demande aux élèves, quand les élections des délégués de la classe ont lieu. Проходит, происходить. По-французски будет иметь место. Или, как мы говорим, особенно в любимых кальках, это имеет место быть. Кому нравится, поднимите руки. Каждый класс выбирает 2 представителей. Чаще всего это мальчик и девочка. Мальчик и девочка. Мальчик и девочка. Chaque classe choisit 2 délégués. Le plus souvent c'est un fils et une fils. Un garçon et une fille. Son fils, кстати. Le plus souvent c'est un garçon et une fille. C'est un garçon et une fille. C'est un garçon et c'est une fille. Тоже можно, если хотите. В конце каждой четверти совет класса обсуждает успеваемость каждого ученика. À la fin de chaque trimestre, le conseil de classe discute les résultats scolaires de chaque étudiant. Первые делегаты приезжают в конце месяца. Вообще такое упражнение, знаете, развеселое. Вот куда ни глянь, прям глаз радуется. Переводить приятно. Столько забавных тем, сюжетов открывается прямо в этих упражнениях. Одно радует. Структура бесподобна, железобетонна, фундаментальна. Доверяю вам эти упражнения прямо вот буквально в вашу челюсть. Если вы все это проговорите вместе со мной и сделаете только я вас просил, польза от того, что мы делаем с вами, но она, честно говоря, очень сложно поддается недооценке. Первые делегаты приезжают в конце месяца. Les premiers délégués arrivent à la fin du mois. Ты можешь рассказать нам конец этой истории? А кто ее знает, это конец этой истории. Саги о форсайтах она кончается. Alors, est-ce que tu... Упражнение такое, что конец истории тут не видно. Это как поезд Владивосток-Калининград. Сел и забыл, кем ты был до поезда. Est-ce que tu peux raconter... Nous raconter... Местоимение предглаголами. Местоимение предглаголами. Est-ce que tu peux nous raconter la fin de cette histoire? Не надо делать это упражнение до конца. Не пробуйте, вы постареете раньше, да? Имеется в виду, хотя бы не знаю, какие фразы. Ладно. Il ne faut pas faire cet exercice jusqu'à la fin. Проявим великодушие. Сделаем это упражнение до конца. Не бойтесь 82 фраз. Проделайте это. Это польза, которая будет с вами в веках. Французский язык благодаря такому упражнению просто становится монолитным, просто частью вашей гомогенной внутренней мыслительной структуры лингвистической. Так растет подлинная вторичная языковая личность, а не ее вариативные бледные подобия. Не надо делать это упражнение. Врешь. Надо. Il ne faut pas faire cet exercice jusqu'à la fin. Он останется с нами до конца каникул. Il останется. Il va rester, plutôt, oui, parce que il va rester avec nous jusqu'à la fin des vacances. Il va rester avec nous jusqu'à la fin des vacances. Расскажите мне вашу историю от начала до конца. Вначале сотворил Бог небо и землю. Земля жила безвидна и пустая, и Дух Божий... Racontez-moi votre histoire dès le début jusqu'à la fin. Racontez-moi votre histoire dès le début jusqu'à la fin. Что вы ему советуете? Qu'est-ce que vous lui conseillez? Не советую тебе возвращаться слишком поздно. Je ne te conseille pas de revenir trop tard. Это прекрасная книга. Советую вам ее прочитать. Задом наперед даже полезно, представляете? C'est un livre très beau. Très beau livre. Смотрите, как я хочу. Кстати, по поводу этих любителей искать что по-французски, все правила всегда идентичны и никогда не подчиняются ни эмоциональным, ни иным вмешательствам и видоизменениям. Все это ложь. По-французски для эмоционального прикраса во фразе интонативно вы можете поставить вот это так называемое специальное прилагательное, которое ставится как будто только перед существительными. Куда хотите. Смотрите, что я сейчас сделал. Я спокойно. Сейчас 50 французов расписались бы, стоя, если бы здесь стояли рядом. Смотрите. Можете это c'est un livre très beau, пожалуйста. C'est un livre très beau, пожалуйста. Можно, хотя по оригиналу французского le bon usage, да, классического исполнения французского языка. Можно сказать, c'est un très beau livre. Это очень
Классная, это прекрасная книга. C'est un très beau livre. Je vous conseille de le lire. Ну, я здесь представляю интересы фундаментально правильного французского, да, поэтому буду опираться на ценности Пятой Республики языковой. Мне предлагают работу в Англии. Я хотел бы с кем-нибудь посоветоваться. Что тут советоваться? Ты еще недавно жаловался все время на изучение английского языка. Нет, бери и езжай в Туманный Альбион и плачь там под дождем. А где-то лондонский дождь. Alors, on me propose le travail en Angleterre. Что le travail? Ту самую работу, что ли? Mais 5. Un travail en Angleterre. Je voudrais consulter quelqu'un. Кстати, вот она засада, да? Кто любит лингвистические западни в виде лексики, вот он, пожалуйста, вариантик. Я хотел бы с кем-нибудь посоветоваться. Советоваться с кем-нибудь очень не похож на русский вариант этого перевода упражнений, словосочетания. Будет consulter quelqu'un. Consulter quelqu'un, темнеет экран, все время нужно поправить, чтобы просветлиться. Alors, je voudrais consulter quelqu'un. Я хотел бы с кем-нибудь посоветоваться. Alors, ты постоянно даешь мне одни и те же советы. Но они же классные, какая разница, если они работают. Что ты жалуешься? Alors, tu donnes toujours les mêmes... мне, да. Tu me donnes. Так, да, местоимение предлагалами. Tu me donnes. 25-й кадр, надеюсь, что войдет в подсознание, потому что повторять бесполезно. Я это повторил фразу 22 миллиона 858 тысяч 653 раза. И не работает. Ну, в смысле, не всегда. С переменным успехом. Поэтому прям в подсознание. Местоимение предлагалами. Французский язык, что? Такая история. Tu me donnes les mêmes conseils tout le temps. Эти фразы рушащие отношения людей ты постоянно даешь мне одни и те же советы. Ты обожаешь давать всем советы. Ну вот ладно, хотя бы позитивная констатация. Ты обоготворяешь культ давания советов. Обожать, боготворить то же самое по-французски. Tu adores donner, без предлога. Tu adores donner les conseils à tout le monde. Подумайте хорошенько, прежде чем принимать какое-либо решение. Pensez bien avant de prendre une décision. Какое-либо по-французски будет une. Можете сказать quelconque, если хотите. Или quelque. Тоже очень-очень здорово. Alors, réfléchissez bien avant de prendre une décision, avant de prendre quelques décisions, avant de prendre une décision quelconque. Какое решение вы советуете мне принять? Пока я возлагаю этим вопросом на вас ответственность, думайте, как правильно я могу перевести эту фразу? Quelle décision me conseillez-vous de prendre? Да-да-да, de prendre. Me conseillez-vous de prendre? Местоимение опять стало предлагом. Здесь уже ничего нового, вы это знаете. 64-я фраза. В конце учебного года несколько учеников нашего класса решают уйти из школы. Ну вот она трагедия, пора прощаться. Alors, в конце учебного года, à la fin de l'année scolaire, quelques élèves de notre classe décident de partir de l'école. В конце последней четверти совет класса решает, какие ученики переходят в следующий класс. До кого они успели донести учительница? Какая учительница решила выпилить из школы очередных учеников после этого совета? Обо всем узнаете на родительском собрании. Скандалы, сплетни, интриги, расследования. Только во французском колледже с 11 до 15. Не пролетите свой шанс. В конце последней четверти. Alors, dans le dernier trimestre, le conseil de classe décide quels élèves, если хотите, passent dans la classe suivante. 66-я. Святая фраза. Я постоянно тебе повторяю, что надо исправлять все ошибки прежде чем делать следующее задание. Je te conseille constamment qu'il faut corriger toutes les fautes avant de faire le devoir suivant. Да, ну это просто конкурс зануд, второе место. 67-я. В какой следующий звук? Произнесите его, пожалуйста. Это моя фраза. Я сюда вписал, видимо. Quel est le son suivant? Prononcez-le, s'il vous plaît. Вот так вот артикулирую, да, немного не по-французски звуча. Это для вас, друзья. Повторяйте за мной, потому что я надеюсь, что вы повторяете за мной, ставя паузу и проговаривая это. Да? Quel est le son suivant? Prononcez-le, s'il vous plaît. Не prononcer, а prononcez-le, ni l'eau, ni вода, le артикль, s'il vous plaît. Вы легко, 68-я фраза, можете выиграть этот матч. Вот они, суггестии. Alors, vous pouvez facilement gagner ce match. Эти упражнения не требуют много времени, они очень простые, вранье. Некоторые требуют, а это нет. Вы просто сделаете один раз, и вы поймете, как вы продвинулись вперед. Одно упражнение стоит того. Если вы сделали хотя бы одно из видео, которое я делаю по этому учебнику, основательно, вот так, как я предложил для вас сделать это в директиве, сделайте, пожалуйста, это, и вы увидите, что поменяется. Сразу изменится ваше отношение к грамматике французского языка, вы, вот эти, прорветесь просто, это будет прорыв.
оно того стоит. Даже одно упражнение стоит всего курса, который я делаю. Поверьте, а все же делайте два, по пользу будет действительно очень сложно не увидеть издалека. Эти упражнения не требуют много времени. Ces exercices ne demandent pas beaucoup de temps. Упражнения они, ils sont simples. Он говорит, что ему трудно запомнить все выражения. Но опять жалуется, не обращайте внимания. Il parle. Bon, il dit здесь, потому что если il parle, то de. Il dit qu'il lui est difficile de retenir toutes les expressions. 71 нелегко выучить иностранный язык, не правда ли? Ce n'est pas facile d'apprendre une langue étrangère, n'est-ce pas? Кто-то, est-ce vrai? Да, пожалуйста, вы хотите. Est-ce possible? Что хотите? Главное, правильно произнесите, сделайте целостную фразу. Не надо вот этих, знаете, трюков, которые любят ученики, школьники, преподаватели. Да и взрослые тоже порой подчас, знаете, и даже частным преподавателям это можно услышать очень часто. А как это будет слово? Я не могу говорить дальше, у меня нервный паралич. Как вот по-французски сказать это слово? Вот скажите мне, а я продолжу. Да нет, ищите компенсаторные способы, ищите способность самостоятельно сказать вот это слово. Если вы его скажете, вот это будет настоящий прорыв, вы должны быть автономными. Если внутри автономии вашего самостоятельного языка зародилась, и вы позволяете ее существовать, то она будет развивать ваш язык дальше. Иначе будет очень-очень сложно. Всегда будете ждать, когда появится у меня в общении с французом преподаватель, вот-вот, и на ушко мне что-нибудь подскажет. Понятно, да? В данный момент мне трудно принять какое-либо решение. 72-я фраза. Alors, pour ce moment, pour l'instant, j'ai du mal à prendre quelques décisions. Давай зайдем к Роже. Я уверен, что он дома. Роже Вадим вообще был гостеприимным человеком, но где он сейчас, интересно? Alors, allons... chez Roger, je suis sûr qu'il est chez lui. Вы уверены в этих сведениях? Это комитет государственной безопасности, я бы не стал шутить. Êtes-vous sûr de ces renseignements? Он послушает вас с интересом, я в этом уверен. Il va vous écouter avec intérêt. Нет артикля, помните, да? Вы помните, конечно. Il va vous écouter avec intérêt. J'en suis sûr. Мы уверены, что наше предложение может вас заинтересовать для тех, кто не спит еще по-прежнему на нашем уроке, потому что здесь уже 76-я фраза, если вы не заметили. Продолжаем. Мы уверены, что наше предложение может всех заинтересовать. Nous sommes sûrs que notre proposition peut intéresser tout le monde. Давайте доделаем, осталось совсем немного. Бодрствуйте. Il va me dire certainement que j'oublie les vieux amis. Здесь старые друзья будет, вопреки обыденному, не de vieux amis, а les vieux amis, концепт общих друзей. Да, он забывает старых друзей, предатель. Забыл нас. Хотя, может быть, и не так вовсе, на самом деле. Он, может быть, не общается с вами, но что он делает? Он поет. Buvons, mes frères, à la santé d'hier, à la santé du bon temps, quand il m'a manqué pas un de tout mon vieux copain. Понимаете, да? Так, вы наверняка можете сами решить эту проблему. À coup sûr, vous pourrez résoudre ce problème vous-même. Ну, наконец-то, вот этот здравый смысл марксистско-ленинской теории философии, основанной на Марксе, ведь по поводу казаков, это в сознательном возрасте пришли к пониманию марксизма. То, конечно, автономия должна быть. Автономия как базовый постулат философии. Он этого добьется, я уверен. Il va l'atteindre, il l'obtenir, добьется, да, réussir, если хотите, j'en suis sûr. Мне никак не удается выучить все эти глаголы. Все невозможно выучить. Учи самые основные и применяй, главное, что если учить просто так, не будет работать. Alors, je n'arrive point, никак по-французски, point, je n'arrive point à apprendre tous ces verbes. Я никак не могу понять, чего ты хочешь. Если ты знаешь, чего ты ищешь, то чего ты ищешь. Je n'arrive pas à te comprendre. Ou bien je n'arrive point, je n'arrive pas du tout à te comprendre. Qu'est-ce que tu veux? Мы думаем, что нам удастся все сделать вовремя. Да, ну и заканчиваем временем, естественно. Nous pensons que nous allons tout réussir à temps. Друзья мои, мы сделали самое крутое и самое крупное упражнение этого учебника. Я поздравляю вас. Вы проявили достаточно терпения, чтобы уже героически писать себя в категорию людей, которые потенциально заслуживают не просто отдыха и отпуска, но и говорения по-французски. Нет никакого чувства выполненного долга. Никакого отношения к себе как к людям, которые обязаны проработать мыслительный спортзал по поводу Казакова. Нет. Удовольствие процесса. Удовольствие процесса. Удовольствие процесса. Вот 3 кита в виде одного кита, о котором я вам все время повторяю. Друзья мои, любите французский язык, и тогда французский язык с любовью появится в вашей голове, который обязательно проявится в вашей речи. До скорой встречи. Вы на курсе французского языка по упражнениям Попова и Казаковой, лексика и грамматика. Пока.